Ну а перед началом видео, дорогие друзья, передаю привет Гарсару, Кондратенко Ярославу, Диме Роншорцу, неопознанному миллионеру, ну и, конечно же, Серому Хацу. Привет вам, что, ребят, от меня. И всем здравствуйте, дорогие друзья, с вами Паша. И в этом видео буду чихать на улице и фукать. Как вы видите, дорогие друзья, я стою около кирпичной стены, как у Николая Соболева. Давайте я на нее посихаю. Вот я посикал, дорогие друзья. После данной процедуры я обычно танцую хардбас. Это хардбас, я спортивка Адидас. И вы меня, конечно же, сейчас спросите: Паша, что ты делаешь на улице? А я вам отвечу, чтобы дома не воняло. Фук, дорогие друзья, состоит из сероводорода. В мультиках он изображается как зеленая туча, а чих изображается как колонка JBL. Но в жизни всего такого не существует. Сейчас я вам это докажу. Сначала я начну с чихания. Чихаем, дорогие друзья. Вот, видите, никакой колонки JBL нет. А теперь я пущу шептуна, чтобы не смущать прохожих. Вот, видите, никакого зеленого тучи нет. Вот я опровергнул все мифы, дорогие друзья. Если вы хотите, в следующем видео могу опровергнуть уже другие мифы. Желаю вам, как всегда, здоровья, счастья и улалочия. Всем до свидания, храни вас Господь и Аллах. Всем до встречи.